Медитация прощения. Закройте глаза и постарайтесь максимально расслабить свое тело. Для этого сделайте несколько глубоких вдохов и выдохов. На вдохе задержите дыхание, а на выдохе по максимуму расслабьте свое тело. И когда вы максимально расслабились, представьте перед собой костер. Это костер трансформации. И попросите прийти к вам человека, с которым вам надо провести практику очищения отношений. Поздоровайтесь с ним, возьмите его за руку и войдите в костер. Попросите этого человека высказать вам все обиды,
и претензии к вам, все недосказанное. Послушайте, что он говорит вам. А затем сами выскажите ему все, что хотели бы сказать, все, что не можете сказать в реальной жизни. Чем вы недовольны, что вам не нравится или не нравилось, все, что накопилось на сердце. Все вы выполняете, стоя в костре, в котором обиды и боль сжигаются, трансформируясь в положительную энергию.
А когда все высказано, все без остатка, вам нужно проговорить следующие фразы. Я прошу тебя простить мне все обиды, всю боль, которую я нанесла тебе когда-либо, где-либо, вольно и невольно. И я сердечно благодарю тебя за это. Я прощаю тебе все обиды и всю боль, которую ты причинила мне когда-либо и где-либо, вольно и невольно. И я благодарю тебя за науку. И я прощаю себе все обиды, которые нанесла тебе когда-либо, где-либо, вольно и невольно. И я прошу тебя простить себе все обиды, которые ты нанесла мне вольно и невольно, когда-либо и где-либо. И еще раз. Я прощаю тебе все обиды и всю боль, которую ты причинил мне когда-либо и где-либо, вольно и невольно. И я благодарю тебя за науку. Я прощаю себе все обиды, которые нанесла тебе когда-либо, где-либо, вольно и невольно. Я прошу тебя простить мне все обиды, всю боль, которую я нанесла тебе когда-либо, где-либо, вольно и невольно. И я сердечно благодарю тебя за это. И я прошу тебя простить себе все обиды, которые ты нанесла мне вольно и невольно, когда-либо и где-либо. Таким образом, вы просите прощения у этого человека, прощаете этого человека, а затем просите прощения у себя лично за то, что нанесли обиду этому человеку, и просите другого человека, чтобы он тоже простил себя за то, что нанес вам обиду. Вы можете проговаривать это своими словами, но суть не меняется. Главное говорить искренне.
И когда вы искренне попросили прощения у этого человека и простили его, обнимитесь, возьмите друг друга за руки и выходите из костра. И если между вами установилось полное прощение, поблагодарите пришедшего к вам с любовью и отпустите. А если чувствуете, что что-то еще осталось, пройдите круг заново. Все нужно произносить от чистого сердца, искренне. Если вы не готовы, подождите. Практика проводится только с искренним желанием простить и найти примирение.